Золоті медалі здобули на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу віничани Віталій Довкін та Юрій Приймак. Турнір проходив у Києві 27 квітня. Змагалися чоловіки у категорії Кому за 60. Про свою участь у турнірі чемпіони розповіли нашому репортеру Вадиму Потатуєву. От світі медалі красиві нам вручили». Впечатление, конечно, первое соревнование, получить сразу первое место, чемпионат Европы в 62 года. Можно было результат получить, показать. Человек подходит к этому, вот он должен снять штангу перед собой, положить ее на грудь. Вот смотрите, мы снимаем штангу, положи на грудь, команда ждет, он должен пожать, не ждать команду, опустить. Только тогда мы Юрий Васильевич сделал такую, такую, вот ошибку, поехали. давай, И сразу нашел это уже не считать. не было. Вот это тишко, чисто такая вот ошибка была, знаете, неопытность и немножко волнение. Я был готов на чемпионате Европы сделать большой результат, но не все как хотелось. Mm -hmm. В приседаниях я выступил очень хорошо, я, я сработал на все три подхода, я присел в 80 я считаю, что в 63 года при все такие места это немало. В жиме лежа я много не жму, потому что у меня локти больные. Поэтому я свое пожал 90. Это вот. А в тяге я не добрал. Я первый подход подошел на 180, на 200 подходил. Но ну, не было того куража, того завода. І я тільки до календа тягнули і кинули. Ми не рассчитали з дорогою очень серйозно. Ми е, не достали білет на поїзд. Поїхали на маршрутки е, в 4 часа утра ночі в этот же день, когда было... А в нас вже 8 часів було в Ми приїхали убити усі в І в 10 я ячав тренуватися вже зараз. Спортсмени готуються до наступного змагання. Це буде Кубок України. Він проходитиме в Кривому розі наприкінці жовтня. Олег фалатевінцев телеканал. Віта.